минувшие выходные в городе метель царила не только на улице, но и в зале Дворца культуры, где впервые прошел фестиваль-конкурс любителей моделирования и пошива одежды, а также парикмахерского искусства «Опять метель-2022». Свои оригинальные работы представили швеи-любители и профессионалы Светлана Кичко, Татьяна Никифорова, Татьяна Азанова, Надежда Надымова, Дина Гамилова и Таисия Ашгибисова. Мастера одежды представили модели в нескольких номинациях: «Зимняя верхняя одежда», Следующая номинация – «Зимний трикотаж». Изделия для детей и взрослых. Разнообразие моделей окунуло нас в мир моды и доказало, что современная спортивная одежда может быть не только удобной, теплой, но и красивой. Коллекция одежды от Светланы Кичко. Зимний трикотаж. Как полагается, в ходе конкурса все творческие работы оценивало компетентное профессиональное жюри, в состав которого вошли Вера Севастьянова, неоднократная участница международных конкурсов портных «Серебряная нить» от Бурда Моден города Москва, Наталья Бокова, почетный работник среднего профессионального образования, преподаватель изобразительного искусства детской школы искусств, Ольга Мочилова, директор ООО «Здоровый образ жизни», Светлана Плотникова, мастер по прическам салона красоты «Эдем» и Елена Белоусова, исполнительный секретарь местного отделения партии «Единая Россия», помощник депутата Осинского городского округа Константина Нефедова. Им было над чем поработать. В преддверии волшебного, яркого Нового года, конечно же, не обошлось без номинации «Праздничный новогодний наряд» и «Маскарадный костюм». Вечерние платья для мамы и дочки в стиле Family Style смотрелись очень мило, а костюм джентльмена, пиратки и маленькой принцессы, очаровавший зал, вызвали аплодисменты. Идея фестиваль-конкурса «Опять метель» принадлежит руководителю Народного театра моды «Шарм» Надежде Семеновых, которая и в этот раз удивила всех зрителей, представив нашему вниманию премьеру в стиле фэнтези. Коллекция «Госпожа Метелица». Автор коллекции Татьяна Никифорова, педагог по макияжу Ландыш Шакирова. «Снежные феи. Леди в ледяном блеске». Любой образ считается незаконченным без прически. На суд жюри свои работы представили волшебницы парикмахерского искусства: Гульнара Евсеева, салон Beauty Lab, Оксана Жаркова, салон Шоколад и Анна Азанова, салон Крокус. Особую атмосферу мероприятия создали гости фестиваля, мастера бессловесного перформанса, театр пластики из Перми «Кустодес». Удивительное и завораживающее шоу, спектакль «Чудеса в чемодане». Они создали атмосферу зимней сказки и волшебства. Образы погружают зрителя в царство матушки зимы с царящей вьюгой, на дно океанов и морей, где магия самой владычицы, завораживающие волшебные бабочки своей игрой притягивали взгляды зрителей. После небольшой паузы жюри объявило результаты первого окружного фестиваль-конкурса «Опять метель». Среди швей-любителей места распределили следующим образом. Третье – Татьяна Никифорова, Татьяна Азанова – второе место и первое место у Дины Гамиловой. Победителем среди профессионалов стала Светлана Кичко. Среди парикмахеров на третьем месте Оксана Жаркова, Анна Азанова – второе место и Гульнара Евсеева заняла первое место за самый праздничный образ – модель Кристина Сырвачева. Слова благодарности всем присутствующим выразила директор Дворца культуры Наталья Савельева. Хочу сказать слова благодарности мастерам, которые откликнулись и приняли участие на фестивале. И, конечно же, всем участникам большое вам спасибо. Человеку, которому пришла в голову эта мысль, зародилась у него, которая вынесла эту мысль и воплотила в жизнь. Надежда Васильевна. Где Надежда? Надежда Васильевна, выйдите, пожалуйста. Спасибо вам большое. Я желаю вам творческих успехов, энергии,
созидайте дальше. Такой фестиваль подтверждает теорию, что красота спасет мир. Творите и не останавливайтесь на достигнутом. Мы готовились недолго, потому что придумано был уже образ, то есть я в голове что-то придумала. Конечно же, это опыт. Для опыта я пришла из зоны комфорта выйти, на людей посмотреть, то есть и свою модель показать, и себя показать. Все. Побольше бы, конечно, было профессионалов участвовали бы, чтобы так интереснее. Вы ожидали, что вы победите? Я как бы даже об этом и не думала. То есть вот когда ты находишься в таком вот творческом процессе, а все дальше и дальше, и еще больше хотелось создать, но просто времени не хватило. То есть вот на это все ушла неделя. Оправдывает свой труд. Конечно. В завершении фестиваля театр «Кустодос» порадовал всех интерактивной игрой с большими воздушными шарами, которые летели в зал и обратно на сцену, исполняя танец метели. В игре участвовали все. Раз, два, три! Поздравляю вас, дорогие друзья, с этим прекрасным праздником! Мне очень понравилось в том плане, что там участвовали и профессионалы, и любители. Модели очень интересные, и дети так себя вели непринужденно и взбодрили публику. Вот. Мое пожелание, чтобы привлекали больше участников, не только профессиональных, но и любителей, и не только нашего города, а можно близлежащих населенных пунктов. Елизавета Игошева, Александр Ажгихин, Рубин ТВ.